Генеральный план иссяк с градостроительной документация – это социально сориентированная документация, она имеет очень важное значение. Это стратегия развития областного центра. По факту на сегодняшний день площадь города 8785 гектаров. В генеральном плане предусматривается увеличение на 745 гектаров, это 7,8%. Население 271 тысяч. На перспективу население в таком же плане и остается. 271 тысяч. Это очень важный показатель. О нем будет говорить архитектор, потому что вы все тут профи и понимаете, что к этой цифры идут все остальные расчеты. Потому что в градостроительстве все показатели нормируются. Тут нет субъективного принципа подхода и формирования да, по этому вопросу. Очень важное составное для принятия проектного решения, вот этого главного чертежа, вот этого главного чертежа, все остальные вспомогательные чертежи имеют фактор экологической ситуации, умовы это обмежения, схема планировочных ограничений. Вот это вот чертеж за спиной у вас схема планировочных ограничений. Это вся та нормативная часть, которая по составной экологии, СЭС, следующих охранных зон регламентирует режим использования территории и дает ограничения относительно перспективы развития. Вот этот чертеж, это местоположение в системе населенного пункта, то есть областного центра, в системе прилегающей территории. Территорию. Вот этот блок сейчас выставлен основных вот этих Мы проанализировали, провели пофакторный анализ по городу. Ну, что интересно вам доложить? Педантично каждый фактор анализировался. Первое. Зеленое насаждение общего пользования. Вам нужно 305 гектаров территории. По факту 189 гектаров территории у вас. Это 41,6% нормативного показателя. То есть Стопроцентно должны быть нормативные показатели по обеспечению зеленого насаждения общего пользования города, парковый сфер Это комфорт среды обитания, проживания, потому что мы формируем среду проживания, да? населения. Не хватает 209 гектаров. Но проблемы города нет. В городской черте у вас 2100 гектаров государственного лесного фонда. Это агролиз и державный лесовое государство. Агролисту там 157 гектаров проблемы нет. Этим территориям надо придать функции и на перспективу отвести от формирования зеленых осаждений общего пользования сквер и парки. Это архитектурная составная часть, и архитекторы этот вопрос решают. Главное, что есть наявный ресурс предела существующей городской черты. Но он функционально не задействован. Второй фактор. Прибрежные защитные полосы, которые регламентируют использование территории. Довольно развита гидрографическая. Только в границах города, 8,7 километра, протекает речка Псу. Стрелка 3,5 километра. Сумка 3,6 километра. Проект прибрежных защитных полос, он был разработан. Для псла 315 гектар территории. Они установлены в генеральном плане, в электронном варианте, отбиты. И вы видите уже вот функционально режим использования территории определенных границ на прибрежной защитной полосы, он уже определен. Да? Озеро Чеха, 32,6 гектара, прибрежная защитная полоса. Видите, что прибрежка вся клонировочно вырвана. Это не просто вот резерват территории. В городе он должен использоваться под природоохранную функцию, рекреационную и природоохранную. Остальные факторы там запрещены, то есть жилищно-гражданское строительство, но ну, спортивная, рекреационное, правоохранная функция. Эти показатели у нас учтены и проанализированы, как исходные базовые, как исходные базовые данные. В целом проведена инженерно-строительная оценка. Она довольно сложная для вашего города. Она определяется инверсией, поэтому понятно, да? Ну, подземные воды не имеют агрессивности под железобетонной конструкции. Это регламентируется СНИПом, мы проанализировали. В сейсмическом отношении, не сейсмическая зона, но да, для объектов повышенной сложности инженерного строительства, это промышленное строительство, категория С, сейсмика должна учитываться. Кстати, промышленные территории в городе заняты двумя крупнейшими промышленными зонами, 1242 гектара. Это 14,1%. Это большая территория от общего баланса территории города. Но коэффициент использования промышленных территорий, он не использован на 100%. Где-то 62-63%. То есть нет необходимости по факту на сегодняшний день под перспективу развития промышленного комплекса изыскивать новые территории. Вот эти границы, которые послевоенный период сформировались, потому что до войны в 1939 году в Сумах было 69 тысяч населения. Это толчок послевоенного развития. Город получил статус э, такого крупного города, областного центра. Это послевоенный период, когда наращивался промышленный потенциал территории. Этот фактор тоже у нас анализировался. По инженерной составной, по воде, к примеру, питьевое водоснабжение, 6 водозаборов. Но городу повезло, как говорится, Бог не обошел вниманием этот город. 16, 6 подземных водозаборов. Суммарный баланс запас питьевых вод 215 метров кубических, тысяч метров кубических суток. По факту город потребляет 58-63 тысячи метров кубических. Суток. То есть 30%. Если возникают проблемы по питьевому водоснабжению, пожалуйста, есть запас. Есть проблемы. Повышены на несколько содержаний железа по одному из водозаборов повышенного содержания хлора. Но это технологическая составная, которая решается без проблем. Потому что реализация планировочного решения стратегии развития города, она еще имеет последующую стадию проектирования рабочих проектов по технологической составе. У вас довольно большой дефицит, практически нет никакого резерва дальнейшего по кладбищным территориям. 12 кладбищ, да, исчерпали свою возможность, только Баранковская на сегодняшний день еще сохраняет небольшой резерв территории, но он исчерпал. По расчету городу надо изыскать 64 гектара новых территорий по возвращению в кладбище. Это проблема. Намечается, город работает в этом направлении, мы вот получали данные от управления архитектуры, я смотрю, что первая очередь кладбища 34 гектара уже определена. В районе 40-го трансформаторной подстанции. Там возникает проблема. В чем? Действующий Край в кладбище должна иметь санитарно-защитную зону 300 метров в обязательном порядке. Там рядом находятся кооперативные сады. Но мы поварируем этими территориями и найдем вариант по смещению и выбору этой площадки дальнейшим. Остается проблема еще. Собственно, проблема перед городом не стоит по факту. Вам повезло, что вы в 2007 году решили проблему организации городской славы. Она находится на, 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 расстоянии 17 километров от города, на территории Верхобобринской сельской рады, площадью 10 гектар. На, на сегодняшний день на 60% она заполнена. Годовой объем мусора где-то 660 тысяч тонн. Предложение наше и вообще предложение Радостроительстве на сегодняшний день по этому фактору – это строительство мусорных перерабатывающих предприятий. Предложение, которое опробировалось и решалось. Это и наша точка зрения, и вы пошли вперед, потому что мы реализовывали и смотрели на ваши предложения. Выбрать на новой территории, это в промышленной зоне, надо выбрать территорию по пограничной вот улице э, и Баженко. Там есть вариант для строительства мусоперерабатывающих предприятий а объема переработки не больше 100 тысяч тонн, тонн не метров кубических в год. Это один из вариантов. Можно разместить. Ну, появятся из ваших предложений, может другие варианты. Мы, конечно, их будем почтем. Ну, в генеральном плане учитывалось в обязательном порядке. Это просто как константа. Объекты природно-заповедного фонда, их 11, они занимают 86,3 гектара территории. Это фактор такой несколько динамичный, только медленно динамичный. Перечень этих объектов есть, они зафиксированы, площадь их. В целом они составляют 80% от территории города. Учитываем перспективу. Там три объекта намечаются, это точечные, один геологическая памятка природы, тоже зафиксированы на генеральном плане. Проблема это дождевая канализация. Вот возникает фактор подтопления, затопления территории. Мы анализировали эту инженерную систему. Если протяженность магистральной уличной сети по факту на сегодняшний день, без проектных решений, 120 километров, да, то у нас... Дождевой канализации 24 километра. Это 19% от нормы. Вся магистральная уличная сеть должна быть охвачена дождевой канализацией, злой водой. Иначе возникают проблемы технологического порядка, что затоплено на территории. С этим бороться невозможно. Ее надо строить. В некоторых городах она достигает 25-35%, но нигде на Украине ни один город не имеет 100% нормативного показателя. Вот те, тот блок данных, который лег в основу принятия проектного решения по системе эскиза генерального плана. Тут еще очень важная составная транспортная, но это отдельная тема.